О чем думает вершина, глядя на нас с высоты полета пассажирских авиалайнеров? На нас, маленьких мурашек, опошащихся у ее подножия. Пустит ли она к себе, и что главное, отпустит ли? Будет ли она благосклонна? Я не знаю. Но я верю, что идти на вершину можно лишь в том случае, если твое сердце чисто, а душа открыта. И тогда она будет благосклонна. Горы – это зеркало нашей души. И лишь когда она чиста, стоит идти к ним на свидание. Сегодня у нас день отдыха, и это значит, что нужно обязательно принять душ постираться и поделать всякие вещи, на которые не хватало раньше времени. После душа себя ощущаешь уже совершенно другим человеком, но позвольте дать вам один совет. Принимать душ на высоте стоит только в солнечную погоду, иначе рискуете простыть, а этого нам не надо совершенно. Следующая моя задача после стирки на сегодня, это соорудить что-то подобие холодильника для вот этой бочки, в которой хранится сало и еще какие-то продукты. Днем тут весьма жарко, поэтому нужно какую-то теплоизоляцию сделать. Сейчас буду строить каменный такой заборчик. такой вот холодильничек вышел. Камни хорошо держат температуру. Ночью они сильно остывают, днем не успевают прогреваться, поэтому думаю, все будет прекрасно. Немножко напхал снега льда. Конечно, лучше бы это вообще делать во льду, но неохота относить далеко от палатки. Выбираем разные снеки, орешки, которые с собой возьму в верхние лагеря. Oh, Быстро, буквально за пару часов, у нас наступила зима. Хорошо, что успел записать видос про снаряжение. Тютелька в тютельку. Вот, когда совсем нечем заняться, строю вот такие вот каменные сады. Спасибо! Мама, это что? мама Спасибо большое! Это Спасибо! Друзья, покажу, как я ложусь спать вечерних посиделок Данил Холли я прихожу в толстом буховке В нем и залазу Залажу сначала в один спальник И потом во второй потом немножко почитаю и снимаю пуховку. В это время я нахожусь в носках, в тюнях, в пуховых штанах, в лисовых штанах. Так я, в принципе, начинаю ложиться спать. Обязательно натянуть баф двойным слоем на нос и на горло, народ. рот чтобы не простудить во время сна капюшон через какое-то время я согреваюсь снимаю пуховые штаны снимаю чуни часто даже снимаю носки на этом все в принципе так вот сплю в базовом лагере Температура утром тут в среднем минус 6, минус 8. Если в принципе находит циклон влажный, то бывает минус 1, что очень тепло и жарко. В общем комфортно, не жалуюсь. 7 мая, уже почти неделю мы безвылазно сидим вот в этом базовом лагере. Здесь внизу комфортно, хорошо кормят, нету сильных ветров. А вот там наверху, на Макалу, ветра достигают 70-100 км в час. И каждый день чем мы занимаемся? Просыпаемся, завтракаем, общаемся, опять спим, читаем книги, обедаем, опять спим, отдыхаем, лежим. В общем, бездельничаем как, ну, как можем. Общаемся о горах, все побывали на каких-то восьмитысячниках. Очень интересно услышать их опыт. Сегодня отпраздновали день рождения Виби. Она с Норвегией. Каждый подарил какой-то маленький условный подарочек. Но главное, что мы делаем, мы ждем погодного окна. А погодное окно каждый день сдвигается все дальше и дальше от нас. Кроме этого, первое погодное окно пока непонятно каким будет. Маленькое, Ветринные плюс передают, когда кончаются ветра, сразу же начинается снег по прогнозу погоды. Это тоже не очень хорошо. В общем, пока сидим, бездельничаем, смотрим прогноз погоды и все время что-то себе думаем, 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 планируем. Вот так вот. Еще одна загвоздка заключается в том, что для бескислородного восхождения нужно очень хорошее погодное окно. Ветер не больше 20, ну в крайнем случае 30 км в час и больше времени. Потому что если ветер будет сильнее 40-50, это уже скорее всего чревато какими-то обморожениями. Те же, кто идут с кислородом, чувствуют себя намного теплее и им в принципе не так критично, ну, настолько идеальное погодное окно, как для тех, кто без кислорода. Мы же помним, что я хочу попробовать без кислорода. Мой теперешний план примерно таков. Еще один раз выйти на гору для акклиматизации. Пока я только один раз коснулся 750, две ночи во втором лагере на 6600, этого маловато. Нужно сходить еще раз и дальше ждать уже погодного окна для штурма вершины. Хочу, чтобы оно было хотя бы 4 дня. И ветер был не больше 20 км в час. Вот такое мое идеальное погодное окно. Если же такого погодного окна не будет, я буду ждать числа до 17-18, думаю. Если же такого погодного, погодного окна не будет, тогда уже пойду на вершину с кислородом в немножко хужее погодное окно. Вот такие дела, но пока это все планы. Планы меняются у нас каждый день после каждого прогноза погоды. Пока сидим, ждем внизу. мая. Именно с сегодняшнего дня и аж до 8 передают плохую погоду. Сегодня-завтра большие снегопады до 40 сантиметров или около того. А дальше сильные ветра вплоть до 100 километров в час. Конечно, сидеть столько времени в лагере мне неохота. Да, и для того, чтобы попытаться, хотя бы попытаться сходить без кислорода на вершину, мне нужно еще разочек выйти за 7000 метров. Но пока такой возможности нету, поэтому решил хотя бы прогуляться до второго лагеря на высоте 6600. Пока идется неплохо. Друзья, зацените в вот этом адабло. Такая форма у нее своеобразная очень. Здесь очень сильные ветра, но вот небольшое затишье. И должен поделиться. Сегодня у нас произошла трагедия. Ричард с Перу, он был участником американской группы, но много времени тоже проводил с нами в Холле. В общем, сегодня его нашли умершим в своем спальнике, во втором верхнем лагере. Это буквально метров на 100 выше, чем мы сейчас. Совершенно непонятно, что случилось, потому что он был очень опытный, у него около 6-8 тысяч безкислородных. И накануне вечером его видели, он чувствовал себя вполне нормально, кушал, то есть никаких особых признаков сильного ухудшения здоровья не было. Но сегодня вот где-то в обед шарпы утром пошли провешивать перила, потому что они немножко по другому маршруту идут. А когда вернулись к обеду, он уже был мертвый. Такая вот прискорбная история. начало первого скального пояса на пути к третьему лагерю Макалу. Высота где-то 6900, может под 7. А вот возвышаются Эверест и Уходзе. Эверест правее с облачком, Уходзе левее и чуть ближе. А также Саускол видно, где расположен четвертый штурмовой лагерь Эвереста. 9 мая высота примерно 750 это второй мой выход на такую высоту вот в укромном местечке спрятался думаю запишу сейчас видео потому что чуть выше выйду на снежное плато опять начнутся ветра может сегодня пройдусь еще чуть выше самочувствие намного лучше чем первый раз так бывает всегда на этом собственно свою Акклиматизация будет стать завершенной.